Вставайте. Вставайте. Где зарегистрированы? Большой 57 ДПД. За что сотрудниками полиции задержаны были? За то, что перенесла дочь в соседний подъезд. Угу. Оставили ее там? Да. По какой причине? Посчитала так нужным. Угу. Работаете где-то? Нет. Понятно. Судимы были? Нет. Ты материал, да? Вставайте. Год рождения. 13.07.79. Зарегистрированы где? Хорошо проживаете? По Большому проспекту Петроградской стороны, 57-1. Сотрудниками полиции за что задержаны были? Ну, я вообще не был задержан, я искал дочь. Дочь с супругой, получается так, что при мне не было документов никаких. Ну, я все-таки разыскал свой паспорт именно гражданина Приднестровской Молдавской Республики. Понятно. Судимы ранее были? Нет. Психотропные какие-то наркотические вещества употребляете? Нет. Стоим ровно.